Привет, меня зовут Никита. Креатив Никита. Да, спустя 8 месяцев я создал новый акк, потому что прошлый... У меня аккаунт прошлый удалился. Ну, я удалил, точнее, я хотел там кое-что проверить. Удалил и потерял много всего. Сейчас у меня новый акк, который я вам... Это не скажу, а то взломайте. Почему мы сегодня будем летсплеить? У нас сегодня летсплейчик по метельке. Сыгранем, ребяточки. Да, телефончик у меня тоже новый. Телефон новый. Хотя, как это заметить вам? Ну, плевать. Ой, так, поменьше. Мы будем проходить новую 4 главу. 4 глава. Адель. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами. Плевать. Ну что это такое? Так. Брать это. Ну, твою мать. Блин. Так, глобаные. Но меня не... На них социал кредит. Let's go. Проходить. Так, подождите. Темновато. Вот. Так, проходим. Я уже много... Тише, не бойся. Черт. Я уже много... Откуда этот шум? Я уже много раз пытался пройти метельку. Поэтому я уже тут натренировался. Я все знаю хорошо. Даже лучше, чем Куплинов. Подождите. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Моя задача пройти это быстрее, чем Куплинов. То есть больше 9 минут. Погоди-ка. Не, у него 9 минут, почти 10. Здесь кто-то был? А я должен пройти быстрее. Let's go, пацаны. Ну, вроде все на месте. Девочки, мальчики. Так, let's go. Тихо. Все, тут я уже все сразу знаю. Так, сейчас. Так, это мы закрываем. Так, теперь. Что нам нужно? Найти ключ. Вот он, кстати. Очень повезло, что он здесь близко. Так, теперь заходим сюда. Так, вантуз. Тряпки нету. Эй, вантузмен, ты где? Вот он. Да, мы еще будем летсплеить по Роблоксу, кстати. Ребят, если вы хотите, будем летсплеить по Роблоксу. Если кто-то мне, конечно, смотреть будет. Если что, будем летсплеить по играм, которые вы скажете. Могу любые вообще. Ну, почти любые, которые не компьютерные, конечно. Так, подождите, а где тряпка? Где тряпка? Ну, хотя, на самом деле, мне вообще посрать. Она и не нужна. Так, осколок сразу берем. Так, давай. Вентиль. Быстрее. Так, капкан, главное, мне не попасться. Так, здесь все выключаем, закрываем. Сейчас глаз надо потерять. Так, let's go. Let's do it. Так, здесь открыть. Смотреть, там что-то нет. Выключаем. Выключить. Прямо на телефоне. Кстати, у меня комп есть. Может, я не знаю, как на комп это снимать, но могу попробовать. Буду стримить по... Ой, видео снимать на компу. На компе. Так, давай. Давай, открой, правильно. Ага, думала, я не замечу вентиль. Опасно. Ну да, не заметил. Адель. Вот просто как он меня не замечает? Это надо быть настолько слепым, я не знаю. Прям пипец. Алло, я тут! Идиот. Ладно. Плевать. Так, тихо. Тихо. Ах ты, прохвостка! Тихо. Так, хорошо. Открываем эту комнату. Берем ключ. Так, сразу от шкафчика я уже пароль знаю.
Я не понимаю, вот нам что не нужно из этого всего? Нам не нужен рычаг. Это раз. Ну так, фактически не нужен. И нам не нужен уже, ну, мне. Пароль. Вообще. Так. Блин, надо быстрее думать. Вот я там Куплинов проходил. Я Куплинова смотрел. Просто его летсплей. Ну хорошо, тут капкана нет, это очень хорошо. Наливаем воды. Вообще, вы бы знали, как у меня пальцы сейчас двигаются быстро. Это жесть. Так. Включим свет. И идем сюда. Сейчас будет пищать это. Бэм. Тихо. Давай, быстрей! Нет! Ради главное в капкану не попасть так. Если я что-то сейчас не закрыл, все, ГГ. Мы проиграли, потому что это Адель. Надо... Это... А что он туда идет? Я свет не выключил! Погоди-ка. Я свет не выключил? Что-то здесь... Я свет не выключил, по-моему! Вроде все на месте. Фу, как повезло. Я свет не выключил. Тихо. Так, все, он ушел. Ну тут спокойно можно, в принципе. Ну, смысл мне наливать сюда воду, чтобы... тряпка. Точно. Это нафиг она мне нужна. Наоборот, хорошо. Значит, мне эта комната больше не нужна. Так. Свеча. Так. Свеча. Идем сюда. Горящая свеча. Горящая. Ну, горящая. Вот. Так. Идем. Аккуратненько. Все, эта комната нам тоже больше не нужна. Теперь бежим вот туда. Так, открываем. Сжигаем все. Если что, он не увидит. Так, теперь берем, открываем эту штуку. Нет. Что там случилось? Так. Аккуратно. Ну, швабра, ставься. Боже. Все, я вроде успел. Все. По-моему, я все успел. Куда он идет? Так, погоди-ка. А что там? Здесь кто-то был? Да нет. Видимо, показалось. Вы бы знали, как мне страшно, жесть. Тихо. Сейчас перейдем. Так, нет. Труба. Труба нам очень нужна. Мы сейчас сделаем вообще жесткий трюк. Так. Теперь что нам нужно? Мы будем туда быстрее, скорее. Ну, быстрее проходим. Так, включаем здесь. Так, и нам еще в обратку надо будет включить вот эти подняты, понятно? Так, поднять эти, пустить эти. Поднять эти, пустить эти, да? Он работает? Ага, все. Так, я запомнил. Это поднять. Так, я запомнил. Давай. Включайся. Давай. Тихо. Я успел. Это хорошо, я очень сильно успел. Я быстро успел прям. Все хорошо. Он может и не запалить даже. Подожди, а че он туда идет спокойно? Свет он сам включил. Так, погоди-ка. Не страшно, ребят. Что-то А то здесь сейчас не еще и так. не выключится камера, тихо. Кто поднял лифт? Он все же лифт даже запалит. Сука. Ладно. Допустим. Ну, она не идет. Ах ты прохвостка! Третья попытка. Как он хочет ее
газом долбануть, она уже умрет. И это нам не надо. Так, берем респиратор. Так, сейчас надо все провернуть. Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все Так, поняла. Хороший план. все. Побег. Let's go. Ребята, мне очень страшно. Все, вот сдулись. Мы сейчас выиграем. Кстати, тряпку я до сих пор так и не нашел. Ну и фиг с ней. Мне не нужно вообще. Все, пришло время. Ну что, пришло время покончить с этим. Да, покончи, я тебя покончу. Тихо. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виноват. Ах ты подлец! Все, бежим. Ребят, мы, может, сейчас пройдем. Бежим. Бежим! Сюда! Я это сделал, ребят. Фу. Мы прошли. Блин, хрена быстрее был. Черт. Ну ладно. Хотя бы и так прошли просто. Ну что ж, ребята. Пора на этом заканчивать. Всем спасибо, кто смотрит. Всем удачи и всем пока.